Я вас приглашаю в свой квест. В квесте, как и в футболе, все нужно делать поэтапно. Главное не останавливаться. Пошлите. Здесь очень много загадок, в принципе, как и в футболе. Футбольный квест Олексія Довгого начался с Динамовской академии. Туди он в 10 лет пришел в секции карате. Більшість дітей люблять бути у атаці. Довгий почав грати лівим захисником. Конкуренція у нападі була більш ніж серйозною. Старанний у навчанні Артем Кравець. Ує, не те, що він там задовольний, він дуже умний був, тому що він схватувався, якщо. він можно на Олимпиады куда угодно отправлять, потому что он был и язык знал, как бы, и все математику, все, он очень-очень умный был. Конечно, травили, потому что как, мы равнялись тогда, где твора, это все равняется не по самому сильному, а если кто там хуже, тот, как бы, ну, затем, как бы, и стремились. Если люди там говорят, я тебе поставлю два, он говорит, ставьте, как бы, он никогда не спорил. С юного веку закалялся характер Романа Зозулі вырос просто на таком очень бедном районе с мамой как бы совсем и там было, мы играли за школой, где-то там с какими-то старшеклассиками или что-то еще, и там он с кем-то сцепился, и ему тогда порвали там то ли дубленку, то ли что, но это было как бы, ну, там дубленка из поколения в поколение, наверное, передавалась. Но он действительно, он тогда, я уже понял, что это вырастет такой бойцовский человек, что вообще он там просто разорвал там этого человека. Поруч в Академии бывший Андрей Ермоленко. Да, Ермолен он до сих пор, как бы, как бы там не был, он сейчас выше меня, но я встречаюсь, я его называю малый, как бы, потому что я его еще помню, ну, вот как он приехал, он был ну, ниже чуть этого стола, как бы и ходил, там его все ну, гнали, все, да, он очень был такой техничный, быстрый, как бы, но его ростка, веса не хватало, где-то там у него, может, не рассмотрели, все, сказали, ну, он сами поработал, я, помню, полгода, может, побыл или что, и его отправили обратно, сказали, давай набирайся, там, если чуть подрастешь, как бы, И действительно, когда он приехал потом, вернулся уже в «Динамо-2», то я, не понял, кто это приехал, чем его там, я говорю, чем там кормили вообще. Что он прибавил и в росте, и в весе, и, ну, и в мощи. Для того, щоб не загрузнути, у другій команді «Динамо» Довгий вирішив знайти свій футбольний код у Волині Віталія Кварцяного. Нам було викладатися не на 100%, а на 999%, і тоді все буде нормально. Сезону первой лизе с Волынью – это особливо физичное и психологическое навантажение, досвід такую по истории с Виталием Квартияным. У нас была ответственная игра, по-моему, тогда с Севастополем, они, по-моему, шли на первом месте, и он нас собрал всех и говорит, ребят, так и так. И сейчас позвонил в кафе, там, где команда как бы был питалась, сказал поварам, чтобы мясо как бы не жарили, будете у меня сырое есть, такое с кровью, говорит как бы если с ним, он говорит, вот выйдите, будете до завтрашней игры все ходить там в крови, все, чтобы на вас пальцами говорили, смотрите, о, это Луцк, они завтра играют с, Севастополем, чтобы, говорит, мы должны завтра выйти голодными вообще и просто съесть эту команду. А кто сильно голодный, говорит, тот может с формы съесть. я за форму рассчитаюсь, вы там сильно не переживайте. С таким настроем Волынь перемогла Севастополь та вышла до элиты. Але тоді переведений в опорну зону гравець залишив Луцьк. Но были свои нюансы, как бы в премьер-лиге я не остался и направился в Александрию. Наставника Александрии Володимира Шарана Довгий называет другим татом. Саме из Олександрією он снова вышел в элиту. А потом таки спробовал смак премьер-лиги. Всех объединил, всех собрал, все так было, как бы у нас как семья была. Чому з Олександрії прибрали шарана? Він так і не зрозумів. За нового зіркового наставника Леоніда Буряка зіпсувався колектив, і команда вилетіла в першу лігу. А довгий продовжив квест на рівні прем'єр-ліги у Іллічівці Миколи Павлова. такого человека, такого мотиватора, но еще не встречал вообще, потому что у нас были установки на игру, там главное, что после установки не было много времени, надо сразу выходить и это, потому что мы выходили такие как бы уже настолько настроенные, потому что могли друг друга разорвать. Но я помню еще металлург Донецкий тогда, когда было очень много легионеров там всего, и Николай Петрович начал это рассказывать что кто сюда приехал, зачем они сюда приехали, что они сюда делают и ну и это начал доносить, почему это они делают, а мы это, ну, это будем терпеть. В Мариуполе все было супер, все было замечательно до того времени, когда они появились люди вот в таких, ну, примерно в такой форме, которая как бы с непонятными тут вывесками, с нашивками и всем такое, когда начался в городе такой небольшой хаос. Борда, как бы, и это мы уже ощутили на себе паника в городе. Там кто входит в войска, то не входит, как бы, на это там это все тяжело сейчас описать. Поехавши, подали вины на сходе, думками мы вдней дали не став. Его отчку володимир Петрович Довгий пошёл защищать Украину добровольцем. Это его выбор, который он сделал, и ни с кем не советуюсь. потому что я был на сборах зимой, ибо уже как бы был поставлен перед фактом, что так и так папа как бы пошел ну, с добровольцем туда. Я же говорю, если я им как бы горжусь и только понимаю, что если ты там что-то хочешь поменять, что -то... то ты не сиди рассказывай, а что-то делай, как бы. И он, если что-то хочет, он там говорит, я пойду помогать, потому что он там обучает действительно наших там ну призовников. Забравший ключ с Мариуполя певческий отримав шанс снова испробовать себя в великом клубе. Долго не раздумывая. І... Это для меня действительно был как какой-то музей, что представлял, что там все, все супер. Я его сразу принял это предложение. Смотрите, как у нас тут красиво, прям как у нас в клубе. Но ну, есть определенные но. Изначально бы, если бы до первой игры бы нам сказали бы, что ребят так и так, мы ничего вам не обещаем, хотите оставайтесь, хотите там как бы пожалуйста, вот вложишь, никто не держит, возможно там как-то все наладится, вы все я же говорю, и вот я даю. 99,9%, что тут бы осталось бы 90%, 90 человек. Потому что мы знаем, что это, ну, это очень, тут, тут приятно находиться в этом клубе. Отношение людей к этому клубу очень, очень, очень прекрасное. Но отношение людей, которые отвечают за этот клуб, конечно, хотелось бы, чтобы было получше. Ну, у нас были какие-то собрания, там мы могли там, чуть люди, ну, уже там лица не били друг друга, выяснения каких-то отношений. Но я же говорю, э, самый, по-моему, самый простой способ, что нам остается делать, это сопеть две дыры, с всем рты и выполнять то, что мы умеем, как бы, и все. А там уже я же говорю, мы Можем только на себя ну, винить себя. Мы сейчас бы шли там на четвертом, на пятом месте. Может быть, там какой-то человек бы приехал, сказал бы, ему, да вот пацаны такие бесплатно играют, там, да я заберу эту команду, там, куплю еще что-то. А так как мы идем сейчас, ну, и показываем не тот футбол, то я же говорю, только сами виноваты в этом все. Свой футбольный квест 25 летний Алексей Довгий планирует продолжить разом с металлистом. И таки дістатися с ним до такого бажаного, умовного а, может, и целиком реального яйца Фаберже. Металлисты все думают, что тут вот оно вроде бы, вот все хорошо, все нормально, но, но не получается пока как-то туда добраться и взять там то, что там лежит, как бы, потому что обещано много, но мы, я же говорю, мы не вешаем нос, мы будем находить тогда какие-то пароли, подбирать и все. Я думаю, что тут все-таки загорятся цифры, и мы доберемся сюда. Николай Алексей Долгий, мне кажется, что он сказал хорошую фразу в плане того, что, что вы там не сказали, но мы сами все виноваты. Правильно же? Безусловно. Вы считаете, что мы винні? Чи ви я кого все вместе виноваты конечно, в тому, что команда сейчас на 14 месте? Конечно, все виноваты. Конечно, все. И тренеры, и футболисты, все. Потому что мы все в одной лодке. Если кто-то не хочет грести, то лодка стоит на месте. Поэтому э, мы отсюда и исходим. Мы ищем проблемы внутри себя прежде всего. Это как отговорка уже. Там нам помешали, там нам не доплатили, там нам не захотели, э, там мы не на автобусе поехали, там могли там полететь. Это все уже к футболу никакого отношения не имеет. Если вы заметили, я уже после Прозеринского. это к футболу никакого отношения не имеет. Но на первом деле в футбольном клубе должен быть футбол. Ради этого и есть футбольные клубы. Вот это религия. Футбол. И ради этого, ради результата, ради качества игры, ради того, чтобы болельщики приходили на стадион и снова аплодировали. Вот ради этого мы играем, тренируемся, мы ради этого мы живем. Статистика Алексея Доугова. Вот вы уважаете лидер команды на данном этапе? А, ну, один из лидеров, да. Один из лидеров. Еще кто? Есть э, один из лидеров э, долгий, э, один из лидеров э, Володя приемов. У нас э, достаточно много. Э, по игре у нас один из лидеров э, Лепа, Курилов, Полянский, к сожалению, травмированный сейчас. Э, есть э, ребята, которые действительно ну, готовы умирать на футбольном поле. Умирают? Периодически. Ну, ви сказали, що не всі люди будуть вмирати от, на одній з прес-конкуренцій, просто так. Я просто веду до того, що ви зараз перерахували прізвища людей, ну, от, якщо говорити, правда ж, всім відомі. То підбір виконавців достатньо серйозний і команда не молода, тобто, мали б якось зібратися, подумати, чи ну, знаєте, якось провести і все-таки закусити будила і рухатися вперед. Игорь, мы, поверьте, мы это и делаем, и каждый раз. И вот даже после, перед э, вчерашней игрой, ну, у вас же есть возможность. Вы можете позвонить и спросить, что ж там вам всевида говорит-то все время. Что ж вы так хреново играете? Может, вам всевида говорит, да не выходите, да не, не надо, да давайте там бастовать. Нет, мы говорим одно и то же. Футбол, ребята, футбол может выбросить на берег, если к нему так относиться. Ну раз посмотрят, ну два. Но ну, это не должно быть системой, потому что прежде всего приходят смотреть на вас, на футболистов. Вы как вершина айсберга. Всего того, что не видно под водой, тренировочного процесса, всего, что не видно. Люди ж не видят это, не смотрят. Они приходят смотреть на зрелище, на стадион. Если мы будем показывать плохой продукт, то люди перестанут ходить. Поверьте, это не так просто, как кажется. Но мы над этим работаем каждый день. Каждый день мы работаем, приходим на тренировки и стараемся изменить. Хотелось бы, чтобы это было быстрее, но, к сожалению, не получается. Что вы скажете? Я думаю, что еще одна важная фраза да, была в этом Долго. сюжете. Долгого, да. Что надо сопеть, пыхтеть и продолжать работать. Другого выхода все равно нет. Как бы дальше там не складывалась ситуация, все равно, кроме как работа, кроме как каждодневный труд, ничего другого не остается. Тяжелая ситуация и по словам футболистам, и главного тренера. Но я верю в то, что Александр Владимирович по силам, он сможет, он сильный. Спасибо. Не, ну я просто хочу сказать, что у нас, знаете, справді, у нас ситуация складна в многих клубах. И, ну, дай Бог, дай Бог, дай Бог Александр Владимирович, дай Бог, чтобы якось то эта надежда вышла с комы, как бы сказали. И дай Бог, чтобы оно ну, реализовалось. Потому что, знаете, чтобы вы не сказали, вот мы даже когда-то, мы давно творим. Від, від, відверто скажемо, і коли вийшли в металіст, мені десь трошки покоробило ваше інтерв'ю після гри з «Сталю», про те, що ви сказали, що недалеко далеко не інтелектуальні, малим інтелектом, да, люди скажуть, що ми ж вас попереджали, що у вас буде така ситуація. Так от я просто хотів сказати, я був одним з перших, який теж позвонив і казав, що вам буде непросто. І е, вам непросто, Ну, але ми віримо, як сказали, що вам все вдасться. А ставлю до металіста буде ще довго, як до команди. З мільйонного міста, за яку вболіває пів України, і ви повинні розуміти, що та відповідальність на вас буде висіти завжди. І, можливо, якби ви тренували там іншу команду, можливо, була б зовсім інша вимога. І знову ж таки повертаємося до того, що таке тиск. Тиск ми складаємо безперечно, але без нас, я вам хочу сказати, що футбол, напевно, теж був би достатньо приясний. Правда ж? Влажен. Ну, конечно. Значит, я ну, не, не зря пришел представим. на эту передачу. Видите, в конце концов, Цыган согласился. Мы складаем тиск, Хотя перед, в начале передачи сказал, никакого тыска мы на Не, я не сказал, что не маньяк. Я просто сказал, что все повинны терпеть. И вы так само терпеть. Так мы же терпим, Игорь. Ну, дай бог.